Предлагаю немного отвлечься от сложных вопросов и разгадать простую загадку. Использование мегалитов в полигональных сооружениях вызывает восторг и удивление, заставляет задуматься о способах их перемещения от мест добычи к местам установки, о сотнях людей с веревками и подпорками, которые для этого понадобились бы. Именно такую картину нам рисуют учебники и ученые. Но если задуматься, то ответить на простой вопрос, почему именно мегалиты, не так-то и просто. Действительно, почему? Ведь нельзя же всерьез предполагать, что наши предки были слабоумны. Нет, конечно. Однако они предпочитали волочить по горам мегалиты весом в десятки тонн, вместо того, чтобы раскалывать их еще в карьере на менее массивные и более удобные для транспортировки части. Нет ничего проще, чем разделить мегалит на нужное количество частей. А уж доставить такие части проблем не возникает совсем. Но этот вариант строителям полигональной кладки почему-то не подходил. И в этом случае приемлемыми оказываются только несколько вариантов. Первый. Строителям так было проще. Проще было тащить 10-тонные блоки, нежели возиться со множеством мелких. Но это возможно только при наличии некоторой механизации. Нужны кран и блоки. При отсутствии механизации, иначе чем издевательством, подобное не назовешь. Однако очень похоже, что строители мыслили здраво. Второй вариант. Возможно, что нужны были именно мегалиты. И здесь авторство индейцев также подпадает под сомнение. Их постройки хорошо выделяются на фоне кладок с употреблением мегалитов. В них везде мелкий камень. Мегалитов в них нет. В Куско, например, видно, что и с крупными блоками индейцы предпочитали не связываться. Их использовали, но предварительно расколов на мелкие части. И с полным здравомыслием строителей полигоналки мы столкнемся еще не раз.